Марк, смотри, машину кто-то сломал. Как ты думаешь, кто эту машину сломал? Покажи пальцем, кто сломал машину. Робот? Да? Вон он стоит. Давайте проверим, сможет он проехать по лабиринту из машин, не покалечив их, или не сможет. Даш, как ты думаешь? Нет, он их подвинет просто. Посмотрим. Вызов. Робот-пылесос против лабиринта машин. Марк, запускай. Повернення на док-станцію. Отходи. Ну что, подвинет машина или проедет? Визначення положення. Так. Зачекайте. Ну. Лабиринт непростой. Самая главная задача не сбить машины. Не попасть ни в одно ДТП. Как вы думаете, сможет? Ага. Он толкнул. Псих, успокойся. Эй, ну что ты делаешь? Пылесос, робот-пылесос. Не, ну он не сильно их толкает, он отдупляется, смотри. Он понимает, что нельзя. Не туда. Лабиринт там тупик. Че ты в тупик полез? Я говорила, что он их подвинет. Да ничего, нормально. Я уверен, что он выйдет. А так-то говоришь, что их ломали. Но так как ты их ломаешь, Марк, извините, робот не поломает. Застрял. Да вообще-то твоя станция, робот, в другом месте. Робик, иди. Робик, едь на станцию. Станция вон там. Вот там станет. Оп. О, подскажи. Он себе друга хотел взять. Оранжевый. Сейчас. Это раритетный автомобиль, не надо его жевать. Мария, не надо руками его трогать. Мария, не трогай. Не надо танцевать. Тихо, давай машину развернем вот так вот. Робик! Ловим. Мария, его нельзя не трогать, он сейчас выход сам найдет. Я надеюсь. Помял весь лабиринт. Так, ну там машины, ты же уже это понял. Давай, едь отсюда. Да, молодец. Он решил привет сказать. Да он уже выход почти сделал здесь себе. Смотри, что Маричек, отходи, Мария, отойди. Что он тут свалку... Машина-убийца. Давай, уедь с машин. Мария, он нормально, он ничего не сделает с ней. Наверное. Псих. Ну, едь назад. Он сейчас сует и все. Перемістіть пристрій в інше місце і перезавантажте його. Все. Так, мы нашли вредителя, кто машины ломает, да? Не расстраивайся. Мы сейчас проверим, тест будет второй. Мы все машины поставим в коробки, и теперь они будут защищены. Да. Они будут в бронебойном теперь в своем обмундировании, и проверим, сможет он проехать лабиринт или нет. Смотрите в следующем выпуске. Пока-пока, Даша. Пока.